Коттеджный поселок Маслово. Закончили мы работы по гипсокартону. Итак, что было сделано? Это камин. Здесь шестеркой гипсокартоном сделан радиус. Здесь, где сапфир, также сделан радиус. Здесь будет керамогранит, здесь будет малярка. Радиус и нишу повторили на потолке. И потолок вот такой конфигурации. Тоже в углах есть полукруглые элементы. Переход уровня с полукруглыми элементами. Световой трек, центр свет, тоже с закругленными элементами. По коридору вот такой интересный потолок. Закарнизная подсветка будет. Выпуск сделан 2 слоя. На него будет потом надет специальный профиль пластиковый, чтобы попроще было работать малярам. И кабинет. В кабинете также по периметру сделан опуск и полукруглые переходы уровня. Здесь, вот в этом месте, полностью будет гипсовая лепнина.